Eriñ, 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 Вчера осень у самому розпалі, а с приходом этой поры до нас пришли сезонні простуды. А как мешканці міста с сезоном и простудами, та які методы профилактики используют наше Наши сегодняшние до керманців? Чеснок, мед и лимон. А как это все? Как делаете какую-то пропорцию ні, Нет, ну часть лимоном, чеснок в еде и мед в чае и так отдельно. Самые народные лук, чеснок. Но все-таки делайте какие-то вот меры, чтобы не заболеть. Ну если есть какие-то признаки, хорошо пропарить ноги, выпить какие-то, знаю, там какие-то таблетки. И все нормально. Нету такого, чтобы было что-то сверхъестественное. Пью горячие, ромашки, сами календулы. Растирание у меня есть такие наводки настойные я растираю. В общем, я сама лечусь. Я не, когда происходит заболевание, я не хожу. Ну, меры профилактики вот вы делаете? Ну, мне кажется, что я на море долго была, закалялась в воде холодной, купалась в воде, в общем. мне это помогает, что я почти не болею простудным заболеванием самой зимой. А, ну, во-первых, нужно э, изначально начать с иммунитета. Это ваш иммунитет, который дает возможность вам любые инфекции к себе при этом вот начните с иммунитета это самое главное и самое важное вы поняли вот а чисто народный народный метод не надо уходить от всех этих химических этих вот на сегодняшний день вот у нас на рынке продают пчелопродукты мед и так далее, и так далее. Вот для того, чтобы ваш иммунитет работал на вас и боролся со всякими болячками, не только с простудными, начните принимать элементарно пчелиную пыльцу по Пол чайной ложки, доведите до чайной ложки. Если вы месяц попринимаете пчелиные пыльцы, вы посмотрите, как будет работать ваш иммунитет. Это однозначно. Проверено на себе и на внуках. Мед с чаем, молоко с чаем, травы вот завариваем и пьем. Еще я лежу на кровати с арагем. Это очень полезно. Он лечит и простудные заболевания, и опорно-двигательный аппарат. Ну, я кушаю побольше овощей, чеснок, лук, потом горячие чаи на травах пью, малину. Я заготавливаю себе все необходимое, аж так, чтобы... Ну, у меня немножко сердце бывает, Поэтому я себя остерегаю, маску одеваю, если сильная эпидемия. Стараюсь находиться меньше, где много людей. Ну, в общем, профилактику делаю. Делаю определенную профилактику, чтобы не болеть. Аспирин и всякие вот эти, фермекс есть еще такие. А да. может, вот методы профилактики какие-то делаете? Ну, нос пробываю солью, содой. Может быть, с йодом немножко и так далее. Так, горло полоскаю.